американского журнала Cycle World каждый год составляет рейтинг самых лучших мотоциклов в 10 категориях. Традиционно этот рейтинг противостояние японских и европейских мотоциклов, причем последнее время тренд смещается в сторону Европы. В текущем рейтинге самых лучших мотоциклов Япония представлена всего 3 экземплярами, 2 из которых имели небольшой перевес над европейскими моделями. 1. Лучший стрит, Kawasaki Z1000. Новый Kawasaki Z1000 продолжает традицию подражания роботам-трансформерам, которые, впрочем, тоже были придуманы в Японии. Лучший байк двойного назначения, Triumph Tiger 800 XC. Это мотоцикл нового типа, который сможет составить конкуренцию байкам производителя BMW серии GS. Хотя пока нельзя утверждать, что конкуренция будет успешной, благодаря трехцилиндровому двигателю на 800 см. Куб. Мотоцикл относится к весьма популярной в настоящее время серии Adventure Sports. На машину устанавливают немного увеличенную в объеме, до 800 см. Куб. Модификацию трехцилиндрового двигателя Triumph объемом 675 кубиков. Лучший allrounder, Ducati Multistrada 1200S Sport. Отличный асфальтовый мотоцикл. Предназначен для удобного и быстрого перемещения из точки А в Б, но может быть использован как мотоцикл, приносящий радость. Это погонять по серпантинам, поездить на заднем колесе и так далее, может выехать и поиграть в оффроад, но создавался совершенно не для этого. Лучший круизер, Ducati Diavel Cabin. Необычные формы, неловкие пропорции и рельефные детали обвеса поражают. Мотопромышленность не выпускала ранее ничего подобного. Этот двухколесный экземпляр похож на разъяренный Харли, длинный, с низкой круизерной посадкой, птичьей клеткой и тормозами от супербайка. 5. Лучший среднекубатурный спортбайк, Kawasaki Ninja ZX-6R. Новый Ninja ZX-6R рожден для трека. Он создавался, чтобы поднять своего пилота на верхнюю ступень пьедестала. Команда разработчиков Kawasaki нашла то, что было нужно для гигантского рывка в характеристиках мотоцикла для кольцевых гонок. Им удалось достичь непревзойденного сочетания максимальных мощностных характеристик 600-кубового спортбайка с управляемостью легкого и маневренного малообъемного мотоцикла, предназначенного для мирового чемпионата. Лучший хард-эндуро, Hasaberg FE570S. Hasaberg FE570S отличается большим мощным двигателем с отличным крутящим моментом. С точки зрения компания Hasaberg гарантирует, что FE570S управляется, словно менее кубатурный мотоцикл. К 2011 году обновлено шасси, а также сделана модель FE570S для дорожного использования. Лучший кроссовый байк, Suzuki RMZ 450. Небольшая ширина RMZ 450 делает его очень удобным для активного управления и превосходного чувства мотоцикла. Лучшая в своем классе 47-мм перевернутая вилка Шова прекрасно справляется с демпфированием. Имеет широкий диапазон настроек сжатия и отбоя. Лучший спорт-турист, BMW K1600 GT. Для нового спорт-турьера разработан новый 6-цилиндровый 24-клапанный рядный двигатель объемом 1649 СС, который немного больше прежнего 4-цилиндрового модели K1300 GT и имеет ширину 56 см и вес 102 кг. Лучший гранд-турист, BMW K1600 GTL. Мотоцикл K1600 GTL – беспрецедентная роскошь и комфорт высочайшего уровня. Максимальный комфорт при движении обеспечены водителю и пассажиру. Управляется мотоцикл K1600 GTL просто, благодаря внедрению многофункционального контроллера и TFT-консоли. Досконально проработанная эргономика K1600 GTL обеспечивает комфорт во время путешествия, независимо от расстояния. Этот агрегат создан для туризма, для путешествий. Лучший супербайк, EBR 1190 индийских рупий. EBR 1190 индийских рупий оказался настоящим красавцем редкостной легкости. Большая часть комплектующих сделана из легких сплавов и материалов, так что к гоночному набору пришлось добавить специальные грузы, утяжеляющие байк, иначе он не будет соответствовать даже минимальным требованиям к весу. Ставь лайк и подписывайся на наш канал.